Ну, я, наверное, буду просто читать стихи, поскольку, что бы я ни говорил, вы все уже знаете. У меня есть несколько девизовых стихотворений, которые я считаю очень важными вообще в реальной жизни. Ну, а поскольку я педагог, кроме всего прочего, то они еще несут дидактический смысл, важный любому человеку, даже зрелому. Одно из них так и называется – сакральное. Мне жизнь уже недорога. Теперь могу я стать беспечным и, не спросясь, уйти в луга, не разбирая день ли, вечер. Лишь только за грядой дубрав с последним всхлипом город сгинет и мир наполнит шепот трав, рука блокнот привычно вынет. Как я люблю вникать душой в таинственную жизнь природы. Дар певческий свой небольшой я ей с признательностью отдал. Мышонок ли в траве шуршит, синичка тенькает приветы. Сбегают букв мураши в живую летопись поэта. Летит в моем черновике беспечный стриж пушистой тучи. Горит в расплавленной реке зари вечерний жаркий лучик. К полуночи, как некий дух, туман вскипает из оврага. В притихшем мире весь я вслух, и боязно ступить полшага. А мир огромен, как ковчег, вместивший мириады жизней. И стоит лишь замедлить бег, как ты окажешься в отчизне. Поэзия, ты боль и благодать. Мне, как немногим, выпало редкий случай таинственно и радостно слагать картину мира из простых созвучий, сумев однажды жадным сердцем внять и распознать ее язык певучий, я смог, как Бог, над низкой жизнью встать и проницать земных запретов тучи. Но дабы я свой дар не осквернил банальной человеческой гордыни, Господь огромное мне сердце дал, и я в себя весь этот мир вместил и полюбил без меры. И отныне меж вас я самым уязвимым стал. Браво! Природа поэзии. Все начинается без слов, с еще невнятных ощущений. Так воплощается любовь задолго до прикосновений. Как ток грозы издалека еще спокойный мир пронзает, так в грудь невнятная тоска бесплотным аспидом ползает. В душе мелодия растет, подсказывает сердце ритмы, вникает разум в смысл, и вот слова слагаются в молитвы. Тогда ты можешь доверять сердечный трепет словословию и все по имени назвать, но с состраданием и любовью. Да, браво! И еще один. Москва-река нас зазвала в поля. Среди холмов отлогих мы позабыли все дороги и неотложные дела. На благовест из слободы мы вышли из узорной тени, и звякнул колос о колени во влажных кущах лебеды. Навстречу нам из-за град дразняще свешивались сливы, и кротко цапал сквозь крапивы крыжовник русский виноград. Когда, в какие времена все это было? Так знакома дубов кладбищенских истома и бедной церковки стена, и молящийся в облаках монах на шаткой колокольне, и на полях, где бродят кони, оконцем с ледяным река, и искры солнца в волосах у девушки венце из света, и нота, будто недопета, у благовеста в 3 часа. Мы шли по грани меж времен,
И день не кончится, казалось, хотя с востока тьма вонзалась в звенящий синью небосклон, а следом, волоча грома, за нами алый сполох гнался, но свет стоял и не кончался, и не объяла его тьма. Браво!